Автомобиль Jayco J7 на холодную стучит двигатель, и официальный дилер говорит, что это нормально. Давайте разбираться. На холодном запуске появился стук, похожий на клапаны. Поехал к дилеру, там сказали, это нормально, переживать не нужно, что может быть. Классический ответ большинства официальных дилеров, когда что-то стучит в двигателе или что-то стучит в подвеске, это норма. А когда течет панорама, то это особенность автомобиля. Самая главная фраза во всей этой истории, что звук появился. Соответственно, мы можем предположить, что раньше этого звука не было. Конечно, когда появился какой-то звук, либо какая-то неисправность, и официальный дилер не знает, что делать и куда копать, и они не особо охотно этим занимаются, потому как им проще делать простейшую работу за деньги, такую как ТО, а не заниматься всякой бесплатной фигней, такой как гарантийный ремонт. А в вашем же случае можно заехать к более адекватному официальному дилеру, либо же вообще в сторонний сервис, чтобы специалисты послушали тот звук, который вас беспокоит, и они вам скажут уже, криминал это или нет. В свою же очередь я могу сказать следующее, что в автомобилях семейства Jayco есть проблема с двигателями, а именно проблема с мембраной, которая установлена в клапанной крышке, и я знаю, что официальные дилеры достаточно очень часто меняют клапанные крышки по гарантии. А если у вас была схожая ситуация, напишите, пожалуйста, в комментариях, чем все закончилось. Удачи вам в ремонте вашего автомобиля.